Всем привет, друзья! Меня зовут Максим. Будем сегодня снимать ролик. Я нахожусь в игре Метель. Это игра от разработчиков Skull Runaway Joker Show. От разработчики Like Squad. Ну что ж, давайте начнем. Я, конечно же, уже играл в эту игру и смотрел прохождение. Давайте начнем в Сегодня играть. работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой Иди в ночью. баню, я знаю. Вы же все знаете, что он там базарит. В новогоднее обновление не играл, честное слово. Так. Настройки, громкость. А теперь нормально. Так, подарочек. Первый подарок. Собран. Тут них она. Открываем. Я уже забыл. Ладно, ищем молоток. И кильку. Так, где там наш молоточек? Оч. Ну, короче, нам нужно раздолбать ключ там. Нам нужен молоток. Молоток, где ты, молоток? Ты в какой-то жопе находишься. Твой налево, где молоток? Либо я слепой, либо я додик, ладно. Без молотка начинаем. Хороший старт. Понимаю. Либо я слепо шара, либо я не знаю, где молоток. Я не понял, где молоточек. Вот вы видите? Вот вы видите молоточек? Я не вижу. Тут календарь 2013, ладно. Но молотка нет. Молотка был и не в помине его тут нет. Ладно, давайте переиграем. Так, я переиграл. Давайте возьмем опять отмычку. Нужно выбираться отсюда. И без тебя знаю. Молоток появился. Так, берем это. Молоток. Сейчас давайте еще раз обыщем. Тут них она нет. Берем. Черт. Что это за шум? Мы успеем перевязать. Так, я знаю. Так, все, больше ничего не успеем. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из На клетки. 10 секунде он уже придет. Нет, не угадал. На 8. Угадал. Так, погоди. Так, погоди-ка. Я знаю, как играть. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Да, показалось. Иди отсюда, черт голимый. Все, можно идти. Включаем панель. Я сейчас посмотрю рекламу, чтобы промотать это. Вы тоже не любите отгадывать? Так, мне опять включилась запись, но я разблокировал с помощью рекламы. Открываем дверь без ключа. Чи-чи-чи-чи-чи-ча. Налетели как саранча. Давайте посмотрим. Заберем подарочек. Тут у нас рычаг. Это чтобы открыть там вот эту вот хрень, короче. Короче, хрень. В унитазе рыба делает. Я надеюсь, он не заметит. Что это хрень? Это... Ну, короче, вы поняли. Это другое. Это надо хрень это винтить. Теперь надо... Опа, вот и ломик. Совсем другой, точно. Ямуди. Это сюда. Так, теперь нам нужны каким-то боком найти новые ресурсы. Каким-то боком. Ну, тут надо. Тут только ресурсы.
Блин, ну ладно. На шкафчике ничего нет. Так, теперь надо на нашего челокса О. А тут следующая голова. Алан. И тут маска кролика. Я вам в следующем видео покажу, какой получить. Это очень просто, запоминай. Если ты не деденцай. Так, сюда ложим чертеж. Надо только маньяка вызывать. Маньяк, иди ко мне, пупсик. Примерно так. Сейчас. Это опущу. Твою же мать! Какого черта? Все, он не должен прийти с ресами. Я вроде бы, а может быть не вроде. Хоть бы не заметил, что это хрень отвинчена. Хоть бы не заметил. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не А так. где ресурсы, чел? Видимо, показалось. Где эти ресурсы найду? Вася, где эти ресурсы найду нафиг? Допустим, откроем двери. Где эти ресурсы найду? Насколько я помню. Где? А их тут вообще нету. Вася! Ты чё? Езжай отвертка, чтобы хорошо. Кислота. Как... Можете распилить? Да, получится прям распилить цепочку. Тут и ресурсов ни хрена нету. Тут тоже ни хрена нету. Ни хрена. Тут ресурсы не заспавнились, мазафак. Тут тоже ничего нету. Вот это валость. Да, я пока повызываю его, хорошо? Так, я маленько повызывал. Блин, точно, я про эту хрень совсем забыл. Нет. Какого черта? Я же, блин, играл в эту метель, я совсем забыл. Что эта фигня существует. Ладно. Я знаю, как это в нее играть, не судите. Я спидранил. Я его, я сигмочка. Кто не верит, тому в очко глаз. А? Б. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто напердел в этой комнате? Что-то здесь не так. И что? Видимо, показалось. Молодец. И... Все. Так. Кирка у нас есть. Открываем двери без ключа. В прямом смысле без ключа. Открываем двери без ключа. Чип-чи-чип-чи-чи-чи-ча. Твою же мать! Какого черта? Happy birthday. Харимас. Happy birthday. Харимас. Закрыть. Закрыли рыло. Два дебила. Закрыли рыло. Два дебила. НТшечка. О, наконец-то дал ящик принес что-то. Можно открыть? О, барабан. Так, погоди-ка. Что, так кто-то напердел? Что-то здесь не так. Кто-то напердел. Это ты маньяк? Я. Видимо, показалось. Наконец-то он вышел. Так, болталес. Дверь открыть. Болталес только сейчас выпал. Ё-моё. Кто собирает это все гении. Так, это засов.
И зря, и почему я потратил время. Ладно. Так, ставим за соус. Ты Вась, ты отдыхаешь? Тут чел отдыхает. Так, мы же должны просто поспидранить. Чтобы вы понимали. Давайте подкрываем тут шкафчики, чтобы он задержался. Чуть-чуть. Так. Живи два пирата. Твою же мать! Какого черта? Все, быстрее идем сюда. Мы задерживаем, проводим. Сейчас он еще на 7 секунде зайдет. Давай, лифтик. Давай, быстрее! Быстрее! Пока он засовку выбьет. А ну живо открывай дверь! Хрень тебе. Он выбьет сейчас. Так, не теряем ни минуты. Убежище пока. Ага! Все, пока убежище. Где ты, черт возьми? Пока убежище, я уезжаю. Будь ты проклят! Я знаю. Я знаю, как. Будь ты проклят! Сейчас, а может это все найдет кто-нибудь? Какой секретный? Блин, секретный какой-то найден. Он там должен быть. Я говорю, он должен быть там вверху. Ну пофиг. Я прошел. Только прошел не через этот проход, а через тот. Не через тот проход, а через этот. Я просто помог избежать. Ну что, друзья, у нас Максим. Всем пока-пока. До следующего видосика я выложил. Кстати, поздравляю вас с Пасхой. С прошедшей. И почему, я объясняю, почему я записал видео. Только оно не смогло склеиться. И, если что, я выложу это видео в Телеграме. Я просто выложу там превью и само видео. Там 30 минут и 5. Это блокстрайк видео. Ну что, друзья, всем пока-пока. До следующего видосика. Всем бай-бай. Подписывайтесь на канал, поставьте лайк. Все мои соцсети в описании. Телеграм-канал, ВК-видео. И мой второй канал, где выложу скоро видео. Всем пока-пока. До следующего видосика. Поставьте лайк, подпишитесь.